Компания ООО ТДС цех по ремонту гидравлического оборудования. Поступил на ремонт гидромотор радиально-поршневой Поклейн Гидравликс МС-11. Яркий представитель своего рода. Пожалуй, данная фирма Поклейн занимается единственным в своем роде изготовлением радиально-поршневых гидромоторов, высокомоментных и являются лидерами мирового машиностроения. Приступаем к разборке и дефектовке. Ну что ж, разобрали мы гидромотор. Вот его составляющие. Ну, приступим к рассказу. Это ротор. Назовем это основным сердцем радиально-поршневого гидромотора. Состоит из роликов, обоймы. Вот достали мы для примера один ролик. На нем стоит уплотнительное кольцо металлическое. Оно уплотняет вот эту вот внутреннюю поверхность. Вот канал, по которому поступает давление. И ролик совершает возвратно-поступательное движение. В данном гидромоторе эти кольца под замену. В принципе, пластины все целое. Сам ролик немножечко изношен, но еще в пределах допустимого. А, вот эта вот поверхность тоже является немаловажной и немалозначимой частью. Она тоже изношена. Это все притирается на плоскошлифовальном станке и восстанавливается. Восстанавливается под ноль, начисто. Потому что на этой поверхности работает вот эта часть она тоже выработки, вот это вот качество масла нашего гидравлического, где все частицы, все у нас здесь видно. Это мы тоже восстановим. В целом все остальное здесь нормально. Дальше видим пакет фрикционных дисков. Так как это радиально поршневой гидромотор высокомоментный, он воспринимает на себе очень большое усилие. Данный гидромотор стоит на приводе катка одного из вальцев поэтому ну, вот что мы видим на фрикционе мастера наши умельцы до нас которые ремонтировали видимо не попали первый диск и пытались его туда забить посредством вала так ну, что же дальше вам рассказать такого ну, вот обойма то есть статор по которой вращаются эти ролики в целом поверхность немного изношена Но она еще рабочая Поэтому мы ее трогать не будем Все это вымоем Аккуратненько вычистим Дальше все Подшипники все целые Все целое Единственное конечно ремкомплект Весь уже исхудавший между каналами Уплотнительный Ну вот здесь вот такое колечко И в самом конце если видно Оно уплотняет вот этот вал и вот этот вал у нас очень пострадал. Будем его восстанавливать наплавкой и потом шлифовкой на круглошлифовальном станке до нуля. Потому что если здесь у нас не будет нормально уплотняться поверхность, будет утечка. И как следствие неработоспособное состояние всего узла в целом. Компания ООО Суперспецтехника, цех по ремонту гидравлики. Ремонтируем все. Подписывайтесь на наш канал. Будем радовать вас новыми видео, новыми обзорами. Всем хорошего дня. До скорых встреч.